жена ругает. Как бы невыгодно давать, но все-таки тоже деньги с этого имеет. Дурак, что ли, а? Да хрен его... Твою мать! Ты в самой талии отдавала мне самое главное, сама не зная, что я временно с тобой нет меня. Ну, это он в момент, когда, видимо, щелкает каблуками даже.